Егор Летов по праву считается культовым музыкантом, но многие его песни так и останутся до конца непонятыми, поскольку он был настоящим мастером иносказательности. Одним из таких ярких и емких образов стало выражение «пластмассовый мир победил». Пластмассовый мир победил. Грустно подчеркивающее превосходство фальши и материальных благ над идейностью и, так сказать, настоящностью. На самом деле, понимая это, данный трек довольно прост для декодинга. Интересно другое. Цитата старшего брата Егора. Есть песня, где он поет про кораблик. Последний кораблик остыл. Мне она очень нравится, поскольку она про наши игрушки, которые я сохранил и которых у нас было очень много. Поэтому мы их делили таким образом. Был мир пластмассовых игрушек, мир плюшевых игрушек и так далее. И эти миры у нас друг с другом воевали. Кто бы мог подумать. А в горле сопят комья воспоминаний. Ого!